Здравствуйте, ребята! Продолжаем цикл наших уроков по ИКТ. И перед тем, как мы узнаем, о чем сегодня будем говорить на уроке, давайте с вами посмотрим на данный слайд, на данные картиночки. И ответим на вопрос, что объединяет все эти картинки. Как вы считаете, ребята? Правильно. Все данные картиночки имеют отношение к звукам. И мы с вами начинаем новый раздел, называемый «Компьютеры и звуки». И тема сегодняшнего нашего урока будет запись и воспроизведение звука, звуковые эффекты. На этом уроке мы с вами повторим устройство ввода и вывода для начала. Также познакомимся с программами записи и воспроизведения звука. Также узнаем, что такое звуковые эффекты и на какие группы подразделяются у нас звуки. Итак, ребята, давайте вспомним. Мы с вами уже это проходили. Устройство ввода и вывода. К каким устройствам относится данное устройство, приведенное на картиночках? Так, колонки у нас относятся к устройствам вывода. Монитор у нас относится к устройствам вывода. Наушники у нас также относятся к устройствам вывода. А вот мышь у нас относится к устройствам ввода. Правильно. Далее. Посмотрите внимательно на картиночки и определите, какие из этих устройств предназначены для работы со звуком. Правильно. Лишний у нас здесь получается монитор, принтер, сканер, системный блок и мышь. И остались у нас устройства, это наушники, колонки и микрофон. И вот давайте эти устройства сейчас распределим по двум группам. В первую группу у нас относятся устройства, позволяющие записывать звук. Во вторую устройства, предназначенные для прослушивания звука. В первую группу у нас относится микрофон, а во вторую группу у нас пойдут наушники и колонки. Итак, ребята, компьютерные программы, работающие со звуком, подразделяются на две группы. Аудиоплеер, который позволяет воспроизводить звуки, и редакторы звука, которые позволяют не только воспроизводить, но и редактировать звук. Разберем с вами несколько программ. Программа Windows Media Player идет в комплекте с последними версиями Windows. Помимо того, что она позволяет прослушивать звуковые файлы, Windows Media Player позволяет также находить в интернете музыкальные файлы, проигрывать их, копировать записи с CD диска на Winchester, это у нас жесткий диск, а также проигрывать не только CD, но и DVD диски. Также Windows Media Player позволяет показывать видео в форматах AV и некоторых вариантах MPEG видео. Чтобы воспроизвести любой аудиофайл Windows Media Player, достаточно двойного щелчка, либо мы можем воспользоваться строкой меню, командой «Файл», «Открыть», или же просто перетащить в Windows Player Media аудиофайл из любой папки. Программа «Звукозапись» представляет собой простейший редактор звуковых файлов с расширением WAV. Здесь помимо кнопок перемотки назад, вперед, пуск и стоп, есть также кнопка «Запись». Самая правая с красным кружочком в центре. Запись возможна только при наличии какого-либо записывающего устройства на входе звуковой карты. По умолчанию это микрофон. Программа WavePad
Также позволяет редактировать аудиофайлы. С данной программой мы познакомимся на следующих с вами уроках. Пришло время выполнить небольшую физминутку. Что-то мы засиделись на одном месте. Пора сделать зарядку. Ну-ка, вставай, позанимаемся вместе. Повторяй за мной. Руки в боки, поворачиваем плечики. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Теперь нарисуем лапками большое-большое солнышко и потянемся на цыпочках, чтобы оно было больше и жарче. А теперь разведи лапки в стороны и нарисуй в воздухе маленькие кружочки. Вот так. Большое солнышко. Маленькие кружочки. А сейчас мы будем как будто вскапывать огород, как Копатыч. Наклонись и коснись левой лапкой правого носочка. Вот так. Выпрямились, а теперь правой лапкой до левого носочка. И начали копать. Левой, правой, левой, правой, левой, правой, левой, правой. Мы с тобой настоящие спортсмены. Итак, ребята, продолжаем нашу работу. Сейчас мы с вами познакомимся с звуковыми эффектами. Звуковые эффекты – это звучание музыкальных инструментов, звуков природы или музыкальных фрагментов, которые можно использовать на компьютере. То есть, проще говоря, звуковые эффекты – это все наши звуки. Итак, ребята, выполним с вами следующую практическую работу. Задание будет следующее. Звуки у нас делятся на 3 группы. Как вы видите здесь на картиночках, первая группа – это звуки природы, которые в свою очередь подразделяются на звуки живой природы, звуки природных явлений. Вторая группа – это механические звуки, например, движение. И третья – музыкальные звуки. Данное упражнение вы можете встретить в рабочей тетради на странице 25, упражнение номер 3. Наша задача будет следующей. Нужно разделить звуки из окружающей среды на группы и заполнить таблицу. Я немножко вам помогу, покажу пример, как нужно выполнять данное задание. Вам нужно будет заполнить до конца эту таблицу. К звукам живой природы мы можем отнести мяуканье кошки. К звукам природных явлений у нас относится, например, шум дождя. К механическим звукам мы отнесем рев мотора, а музыкальным звукам мы можем отнести звуки пианино. Ваша задача будет заполнить до конца эту таблицу. Ну и в конце давайте ответим с вами на вопросы и подведем небольшой итог. Итак, что же такое звуковые эффекты? И на какие группы делятся у нас звуки? Спасибо за внимание.